Здравствуйте, мои дорогие! Я снова рада видеть вас на своем канале. Ну что, девчоночки, сегодня новый урок. Поехали! Сегодня у нас с вами будет рубрика «Преображение». У меня пришла новая клиентка с новыми ноготками, довольно широкая ногтевая пластина, стремящаяся в трапецию. И именно на таких ручках мы с вами будем делать наращивание. Наращивать будем форму миндалик, причем наращивать будем при помощи верхних форм и делать аквариум во время наращивания. Итак, мы с клиенткой договорились по поводу того, какая у нас будет длина. Решили, что все-таки удлинять будем довольно-таки хорошо. И в этот момент я решила, что почему бы не сделать это при помощи верхних форм. Тем более я купила другие верхние формы, и мне было довольно-таки интересно их попробовать. Итак, при помощи технических кусачек откусываю свободный край ногтя, потому что он мне совершенно не понадобится. При любом виде наращивания ноготь нам не нужен. Даже если мы будем ставить форму, ноготь нужно убрать полностью в ноль, чтобы он нам не мешал. Потому что ноготь, когда есть, он не помогает запихнуть под него форму, а наоборот мешает, прорезает материал и делает другие разные пакости. Мы убрали длину, пробежались пилочкой мягенько по ноготку, взрыхлив его поверхность. Берем палочку, отодвигаем кутикулу, вычищаем птериги, наносим праймер, базовый гель. В общем, все как обычно, готовим ногти к наращиванию. Зачем я всегда наношу базу? Да, сейчас под современные виды материалов не обязательно наносить базовый гель, но пока я буду возиться с материалами для наращивания, готовить формы или подготавливать верхние формы, в общем, все что угодно буду делать, клиентка в этот момент может заниматься своими делами. Чем обычно они любят заниматься? Что-нибудь почесать, дотронуться до лица, потрогать волосы, еще что-нибудь. И моя подготовленная поверхность, полностью обезжиренная пилкой, готовая к моделированию, превращается непонятно во что. Приходится еще раз все это перепиливать и заново подготавливать. Если же у нас нанесен базовый гель, то, соответственно, поверхность у нас уже защищена. И чтобы клиентка в этот момент не надумала делать со своими руками, наш ноготь будет полностью защищен от всякого разного жира и потожировых выделений. Итак, подготовили ноготочки, берем верхнюю форму и начинаем злодействовать. Что мы будем злодействовать? Конечно же, как я говорила, будем делать аквариум верхними формами. В данном случае мы берем прозрачный полигель, выкладываем его в нашу форму, стараемся приблизительно прикинуть ту длину, которая у нас будет на выходе. И сразу же в этот прозрачный материал набрасываем те элементы, которые будут находиться в нашем аквариуме. При этом, поскольку я девочка ленивая, 500 раз все подсушивать мне не очень-то хочется, поэтому я буду делать все по-мокрому. Обратите внимание, прозрачный полигель мокрый. В мокрый прозрачный полигель мы будем размещать блесточки. Будем размещать таким образом, чтобы они у нас утонули, утоптались, в общем, погрузились в прозрачку. В качестве блесточек можем использовать все, что угодно. В данном случае у меня довольно крупная слюда, которую не любят мастера, потому что она плохо укладывается. Довольно крупные фиолетовые пайетки, которые тоже такие своеобразные, их тоже еще, дай бог, уложи. И мелкие желтые и золотые блесточки. Самые мелкие блесточки всегда заполняют пространство между крупными и добавляют волшебства всему происходящему. В общем, мы кое-как, как Бог на душу положит, раскладываем наши блесточки в нашу форму. Напоминаю, у нас там мокрый полигель. Не сушим, все у нас еще мокрое. Сверху всего этого укладываем камуфлирующий полигель. То есть у нас, девочки, напоминаю, все мокрое, ничего нигде мы не сушили. Поэтому аккуратненько, сильно кистью не возим, стараемся разложить камуфляж таким образом, чтобы не сдвинуть те блестящие элементы, которые мы уже туда выложили.
И вот теперь всю эту конструкцию нахлобучиваем на наш ноготочек. Внимание! При подборе форм были учтены вот эти моменты, когда наш ноготь немножечко трапециевидный, не трамплинообразный, а трапециевидный, то есть у него боковые стороны слегка расширяются. Поэтому форма была выбрана немножечко побольше для того, чтобы прикрывать точки вроста. Итак, после 10 секунд просушки, внимание, девочки, очень важно, запишите это себе в конспект. Сушим 10 минут и потом поджимаем. Вернее, 10 секунд. Если вы хоть на секунду дольше посушите, ваш акрилатик возьмется белыми разводами. Поэтому поджимаем его на 10 секундах просушки. После окончательной просушки, после того, как у нас все просохло, снимаем верхнюю форму и начинаем опиливать. Придаем форму свободному краю и убираем все излишки материала в районе кутикулы и боковых валиков. На самом деле, по логике вещей, теоретически и практически верхние формы не должны опиливаться. То есть они должны быть сделаны таким образом, чтобы никакого опила после этого не было. Но почему-то ни у меня, ни у кого в принципе это не получается. Все равно акрилатик вылазит где-то в районе боковых валиков и кутикулы. Это требует опила. Если мы не опилим в этой зоне, у нас обязательно пойдут отслойки. Точно так же очень сложно идеально выложить свободный край в ту форму, в которую необходимо, потому что тоже не такой миндаль получается, как я хотела бы. Я люблю, допустим, вот такой вот зауженный миндаль, поэтому мне приходится запиливать, потому что как бы я ни хотела, все равно акрилатик немножечко расплывается, и миндаль получается довольно-таки широкий. Конечно же, верхние формы требуют внутреннего опила, как бы мы хорошо не разравнивали кисточкой изнутри, все равно внутри немножечко подтекает, материалы требуют опила при помощи фрезы. Но, тем не менее, даже с таким количеством опила это все равно довольно-таки быстро и прикольно. Знаете, вот когда я поменяла изгиб верхних форм, кто помнит, на канале у меня уже была проба аквариума верхними формами, и я плевалась и матюкалась в том моменте. Так вот, когда я взяла другие верхние формы, на самом деле начало действительно получаться. И этот результат меня устроил, и мне даже понравилось. Поэтому, если мы соберем под этим роликом много комментариев и много лайков, если вам понравится эта тема, то я сниму для вас еще что-то подобное, или коррекцию верхними формами, или аквариум, но на других ручках, на каких-нибудь более интересных. Поэтому не скупимся, пишем, лайкаем. Если вас эта тема зацепила, мы, конечно же, продолжим. Ну а теперь, чтобы закончить нашу работу, конечно же, не хватает росписи. Нет, ну для кого-то уже всего было достаточно. Можно было остановиться и без росписи. Это тоже было уже хорошо. Но куда же я и без росписи? Поэтому мы по-быстренькому рисуем китайку. В качестве китайки будем рисовать вот такие вот абстрактные цветочки. Довольно-таки интересные. В один слой дублировать мы их не будем, потому что они и без этого довольно яркие получаются. После просушечки немножечко высветляем кое-какие части лепесточков для того, чтобы показать завороты, и добавляем еще один ярус лепестков. Конечно же, нужно добавить из каких-либо зеленых элементов, потому что зелень с цветами всегда смотрится потрясающе красиво. Все это рисуем плоской кистью в один мазочек. На кисточку набираем сразу же 2 красочки. Эта техника называется китайская роспись или ван-строк. Если вы не умеете рисовать китайскую роспись, но очень хотите научиться, у меня есть курс по этой технике. И, кстати, вот эти вот материалы потрясающие, которые рисуют в один слой китайку, тоже продаются в нашем магазине. Ссылочку оставлю вам в описании.
Ну а если вы умеете рисовать китайку, то понимаете, что в этих цветах совершенно ничего сложного нет. Абсолютно простые цветочки. В данный момент при помощи тоненькой кисточки мы набрасываем тени для лепестков. Мне показалось, что лепестки я хочу утонуть на более задний план, поэтому добавляю больше теней. И после того, как все хорошенечко просушила, приступаю к прорисовке. Я не люблю китайку в чистом виде, я люблю, когда китайка прорисованная, потому что тоненькой кисточкой можно добавить вот эти вот хрустящие моменты нашим цветочкам, завернуть лепесточек, дотянуть какие-то более тонкие вещи, и вся китайка преображается и становится просто волшебной. А вы прорисовываете китайскую роспись? Нет, наверное, надо сначала спросить не так. Рисуете ли вы китайскую роспись и делаете ли вы китайской росписи прорисовку? Вот, наверное, это все-таки будет два вопроса вместо одного. Итак, после того, как мы прорисовали цветочек, обязательно прорисовываем немножечко и листья для этого цветка, потому что листья у нас в этом дизайне будут основными элементами. Мы не будем добавлять слишком много каких-то там вензельных композиций или еще чего-то, то есть у нас цветочек останется вот в таком вот виде. После того, как все готово, добавляем в серединку цветка желтые штучки. Эти штучки, когда я их покупала, назывались манка. Сейчас я не знаю, как они называются. И на этом наш дизайн готов. Итак, вот такая вот красота у нас получилась. Надеюсь, я вас вдохновила, надеюсь, вам понравилось. Надеюсь, вы обязательно попробуйте и потом похвастайтесь мне в инстаграме по хэштегу «Повторю за Шелуновой». А на сегодня у меня все. Завтра мы с вами продолжим, сделаем еще что-нибудь очень интересненькое, поэтому не забудьте подписаться на канал. Встретимся с вами завтра. Всем до новых встреч. Пока!